Ох, если б кто-то только знал, как я тоскую здесь зимой. О, если б кто-то мог понять, как плохо мне зимой тут. Светочка, а что я должен понять? Ну, почему ты опять захандрила, радость моя? Заткнись, пожалуйста, заткнись! Заткнись, заткнись и пей свой чай! И чаем этим подавись! Что ты можешь понять? Этот холод телесный, этот лед душевный, эти замороженные чувства. А так хочется перенестись туда, туда, где всегда тепло. Так ты скажи, куда? Я все равно тебя сделаю, Стелочка. Только скажи, куда? Заткнись! Пожалуйста, заткнись туда, куда я никогда не попаду. Тем более с твоей зарплатой. Хочу туда, туда, где жарко пусть. Пусть даже потно, влажно, пусть. Туда, где люди не думают ни о чем, а просто существуют во всем естестве своей телесной натуры, даже не ощущая бесстыжие ноготы своего тела и сотен других, таких же влажных, пусть потных тел. Стелочка, я все понял. Собирайся, едем, радость моя. Куда? Ну как куда? Туда, куда ты хотела. Мы едем в баню. А с мужиками я договорюсь, не волнуйся.